Дорогие черкащане, уважаемые партнеры, в конце каждого года наступают самые главные праздники – Новый год Рождество Христова. Эти праздники объединяют прошлое, настоящее и будущее, которое все мы с нетерпением ждем. Каждый, независимо от возраста и профессии, верит в чудо и исполнение заветных желаний. Без сожаления оставим в старом году все проблемы и невзгоды, а в новый войдем с новыми надеждами и ожиданиями. Этого я искренне желаю всем вам, дорогие черкащане. Завод, что уходит, в жизни каждого из нас произошло много разных событий, радостных и печальных, которые дали нам уникальный опыт. Достижения помогли обрести в уверенных в собственных силах, а неудачи не пускать руки. Какими будут черкасы в следующем году, через год, через несколько лет, зависит в первую очередь от нас, жителей города. Наше предприятие играет большую роль в жизни Черкас, обеспечивая рабочими местами 4,5 тысячи человек Отчисляя денежные средства в городской бюджет, неся социальную ответственность перед обществом, помогая тем категориям населения, которые в этом нуждаются. В планах подарить городу обновленный дворец культуры и дружбы народов, закупить троллейбусы, оборудовать детские спортивные площадки, отремонтировать часть городских дорог. Наше предприятие уже начало реализовывать эти программы и будет продолжать работать над этим в следующем году. Мы хотим, чтобы Черкасы преображались, становились красивее и богаче. И пусть 2012 год станет заметным шагом в направлении улучшения жизни каждого гражданина. Искренне поздравляю вас с Новым годом и Рождеством. Желаю вам крепкого здоровья, стабильной работы, достойной заработной платы, мира и тепла в ваших семьях, чтобы все невзгоды обходили вас стороной. С Новым годом! С Рождеством!